Евгений Потапович Мосягин солдатом Победы. А в мундирах мы были красивее и значительно были моложе. Молодых нас любила Россия, и Россию любили мы тоже. Если б вы нас увидели прежних, очень стройных, уверенных, смелых, окрыленных прекрасной надеждой на свершение правого дела, исполняя свой долг неуклонно, мы победу с боями добыли и фашистских дивизий знамена у кремлевской стены положили. Ликовала в те годы Россия, торжествуя пришествие мира. Были молоды мы и красивы в наших честных солдатских мундирах.